Начались ифтары у нас. Я, ребята, приглашаю вас принять участие. Вот, может, сегодня вот в коробочку у нас есть. В чем суть и разница нашей организации? Мы проводим разъяснительную работу, мы проводим идеологию. И вот к каждому из вас мы обращаемся. Вот, например, у вас у всех есть братья, у вас есть у всех сестры. У вас есть у всех, вот вы выучились, а у вас есть дети, ну, ребята, которые учатся младшим классом. Так ведь? Вот вы к ним обратитесь, вот им объясняйте. И вот с них, с бедных студентов, братьев, сестер, тоже деньги собирайте. Почему? Потому что у людей вырабатываться должно этого, складываться на ифтар, благотворительность, духовность должна вот это вот вырабатываться. Поэтому вы тоже проводите такую работу. 4 мероприятия нынче провели по разъяснительной работе, что такое ифтар. Вот во время ифтара какие мысли должны быть, какие поступки, какие намерения. Мы должны быть такие богобоязненные в этом месяце, такое вот, значит, как ребята сказали, и потом постараться такими же и остаться. Да? Вот сегодня у нас уникальная возможность. У нас сегодня был Ренат, да, Хазрят, он очень любимый, вот он и в прошлый раз, он в спальню зашел, там человек 8-10, да, вот просто они сидели, он на все вопросы ответил так полезно, просто сегодня он спешил, а так он очень такой глубокомысленный, знание, такой Ренат, мы его обязательно еще раз пригласим. Идрисов, да, вот в объявлении посмотрите, сегодня у нас Коран Хафизы. Это вообще уникальная возможность. У нас в коллективе сидят Коран Хафизы. У нас здесь 4 раза приезжала Порохова. Но мы с ней 20 лет дружим, но была она здесь 4 раза. Валерия Порохова, знаете, кто это, да? Вот висит ее портрет. И последний раз выступление она сделала здесь, в штабе здесь. Да, она пришла на час, сидела здесь 2,5 часа, столько вопросов ей задали. И вот я помню прекрасно одно, значит, ее такое выражение с этой встречи. Она говорит, что у всех у нас есть дела. Вот что-то надо написать, что-то надо посчитать, какой-то шкаф разобрать, что-то сделать, да, ему, потом. Вот я, говорит, такая же, как и вы, она. Мне надо труды написать, надо труды изучить, надо заниматься. Я все свои сложные дела откладываю на ифтар. И во время ифтара у меня такая работоспособность, у меня все получается, Аллах помогает, и я все делаю. Вот она как-то так, значит, с ифтарова. И вот ее муж сюда часто приходит. Вот недавно, это совершенно недавно, с подписями он раздал 40 Коранов нам, досталось вам, не досталось. Вот кому-то вот. Такая у нас организация, чтобы вы понимали. Попутно у нас сегодня обсуждение еще Нижнекамского землячества. Вот там ушли ребята, Шамиль, знаете, ребята, вот они, значит, из Нижнекамского землячества. У нас Нижнекамскому землячеству 28 лет. Вот у нас Диана будет заместителем нашего в Нижнекамском землячестве вот, с мамой. Вот у нас пополнение молодежь из Нижнекамска, да, тоже, значит, силовики наши будущие. Вот. И то, чтобы у нас в Нижнекамском землячестве очень хорошо шли дела, чтобы у нас все было, значит, и денег много, и пользы много. У нас Коран Хафизы нам дуга почитают, так ведь? Вот когда пришли в начале девчонки, да, я к вам обратился. Мы создали 25 землячеств. Тех городов, где татар больше 30 тысяч. Это Архангельск, Оренбург, Самара, Саратов, Екатеринбург, там, Санкт-Петербург, Сочи и вот такие города. Мы создали в 25 городах землячества. Вот сегодня была девушка с Ульяновска. Ребята с Ульяновска. Вот давайте поактивнее в группе. Вот из Самары сегодня была девушка. Вот. Давайте тоже в самарской группе поактивнее. Это же группа, это же ваши земляки. Может быть, они там родители у вас знакомы или как-то, понимаете? Вот у нас, конечно, нет проблем у нас с Нижегородским землячеством, нет проблем с Пензенским, с Мордовским. Вот, они такие активисты. А вот с остальными городами, конечно, вот, особенно вот Оренбург, значит, Екатеринбург, сибирских татар у нас как-то маловато, астраханских. Есть уфимское землячество? У нас есть башкирские землячества, потом у нас есть челнинское землячество отдельно, вот человек 60, да, все знакомые. Поэтому давайте уж активность проявляйте. Значит, сегодня мы ждем от вас сторисов, поэтому делаем конкурс сторисов. Что касается, вот я расскажу про Нижнекамское землячество, да, что хорошо и что плохо. Вот, это каждый раз мы говорим 20
8 лет. Вот землячество. Вот цель, задача землячества. Но мы вот во время пандемии все-таки умудрились нашим там аксакалам вещи раздавать, да. Мы там, Нижнекамское землячество, все вместе дружно ходим на хоккей КХЛ, да. Все-таки вот такое землячество у нас 2 команды в Татарстане играют в КХЛ, многие из вас ходят тоже, да, с нами. Вот. Мы ходим на все игры, посещаем. Вот у нас тоже из Нижнекамска, наш КХЛ, друг тоже из Нижнекамска. Все из Нижнекамска. Да, вот садитесь куда-нибудь. Да, вот тоже наши болельщики, хоккеисты из Нижнекамска. Вот. Да, Нижнекамск, город знаете, да? Это самый красивый город. Да. Вот мы с вами вместе ездим на могилу Лимаева каждый год 1 раз. Вот, поэтому это все вот основатель Нижнекамска и строитель. Вот 4 числа будет день рождения Фихрата Табеева. Мы все собираемся здесь в 12 часов. Фихрат Табеева, в 12 часов здесь собираемся, целенаправленно. Вот приходите в Даниловское кладбище, едем к Табееву на день рождения 4-го, это будет у нас вторник в 12 часов. И, наверное, в этот же день мы проведем ифтар, да? Вот, мы проведем ифтар. Мы вот у нас в 26 институтах есть организации молодежные, мы не делим, вот тоже нас некоторые критикуют, что башкиры, татары у нас вместе в институтах. У нас один язык, одни певцы, вот эти вот надуманные различия, да, вот мы вместе ездим и на мероприятия, и вот пригласим, у нас единственное, мы делаем отдельный ифтар для башкирской молодежи. Мы делаем отдельный ифтар для тюркской молодежи. Вот у нас национальный конгресс татар и тюркских народов, да. Вот, в Минюсте, посмотрите, у нас огромные полномочия. Я вам каждый раз говорю, вы можете пользоваться нашей печатью, нашим уставом, какие-то письма, куда-то, значит, финансовые какие-то. Значит, у нас, кстати, вот еще блогеры известные в гостях, тоже познакомьтесь, да. Эти рекламы я вам делаю, и вы нам делаете, да. У нас сегодня придет Андрей Князев, попозже, знаете, да, вот самые интересные вопросы Путину задавал, такой медийный журналист Андрей Князев. Хотелось бы, чтобы вы вот с Коран Хафизами побольше поговорили. Я остаюсь опять председателем на 1 год, но последний это точно. Вот, надо молодежь нам из Нижнекамска. Мы хотели лет 5-7 назад, это как-то заглохло, сделать молодежное нижнекамское движение, молодежное, да. У нас как-то все в одном, все вместе. Но вот у нас есть достаточно активные 2 группы в Телеграм. Вот, мы проводим мероприятия в Нижнекамск, приезжаем, поэтому такая связь. Вот сейчас я еще не ездил, у нас же дорога прямая, да, это же все уже проще. Вот, есть вопросы какие-то, нет? Тогда Нижнекамского землячества, процветание, дугак читаем.